Ну, ты думаешь, надо набирать, думаешь, недостаточно? Спасибо. Слушай, а кто у нас связь будет делать? Я думаю, я. Да, по бороде. Связь! Ой. Проси прощения у звукорежиссера. Ему не очень было сейчас приятно. Карен, обожаю его. Связь! Ты сейчас криминал делаешь? Хорошо, как было. Хорошо, все, Я связь. тренировался. Ты еще ты Так если честно, вот, одно лицо. Аня так побриться успела хотя бы. Да. Предлагаю потихоньку собираться и отправляться в путь.